Сохранить свое. Крымско-татарский коллектив «Бадем» собирает деньги на пополнение коллекции народных костюмов. В их репертуаре народные танцы. И для того, чтобы образ номера был полным, нужны костюмы. Танцовщицы надеются, что крымчане, вынужденные покинуть Крым из-за аннексии, поддержат коллектив, который сохранит их связь с родной культурой. В студии на Подоле репетирует ансамбль «Бадем». Танцовщицы разучивают крымско-татарские народные танцы. Девушки отрабатывают движения рук и корпуса в танце «Эмир Джилял». Вот здесь, когда вы заканчиваете, мы всегда заканчиваем локти вниз. И опускается у вас локоть вниз. Поднимается вверх, а опускается вниз. Понятно? Днем аспирант, вечером хореограф. Руководитель ансамбля Эльнара Халилова без 5 минут кандидат сельскохозяйственных наук. Полностью весь закрытый цикл, начиная от, скажем так, посадки цыпленка в poultry house и заканчивая тем, что мы получаем в итоге, в конечном итоге бройлера, который идет на забой. Вот. Этому посвящена моя диссертация. Танцами она занимается с 3 лет. «Бадем» появился 3 года назад, когда Эльнара приехала учиться в Киев. После аннексии полуострова в столице резко увеличилась крымская диаспора. В связи с тем, что очень много крымских татар уже переехало на материковую Украину, по сути, мы начинаем строить новый культурный пласт здесь. Если мы его сейчас здесь не построим, наши дети, у них не будет возможности. Я, например, хочу, чтобы мой ребенок научился своим родным танцам. Я хочу, чтобы мой ребенок ходил на крымско-татарский язык. Селям алейкум, козлар. Алейкум селям. В коллективе 7 танцовщиц, среди них и украинка Ольга Московская. Монтессори-педагог влюбилась в крымско-татарскую культуру, не может перестать танцевать даже на 7-м месяце беременности. Посмотрите, насколько женственный этот танец. Мне кажется, в любом возрасте, в любом положении, от 3 до 93 женщина может танцевать такие прекрасные танцы и чувствовать себя восхитительно. На танцовщицах крымско-татарские национальные костюмы. Чтобы пошить такой, нужно не меньше 10 тысяч гривен. Девушки решили попросить помощи. Появилась идея подать проект на спільні кошти. Они попросили небольшую сумму. Они попросили 50 тысяч на 3 костюма. Это небольшие деньги, абсолютно. Но я понимаю, что, наверное, им придется еще своих добавлять. В «Бадеме» подрастает и новая смена. Крымчане, покинувшие свои дома из-за аннексии, захотели на материке приобщать своих детей к родной культуре. Выступать очень много, чтобы мои родители мной гордились. Роман Спиридонов, Эдем Сейдалиев, Заман, АТР.